Понимаю теперь, почему это еще два, две недели назад я выходила в эфир на другие... Ну, люди помню, просто многие да, зрители, они по разным каналам ходят, как бы у всех по прогнозам по этим. Я помню, что просто я говорила о том, что знаю, что будет Одесса, и будут свечку ставить в... <смех> <смех> помнишь, ты, наверное, тоже читала. помнишь, да? Да. да. А я думаю, что эта ситуация проигралась. Мне тогда дико, помню, фанила Одесса, прям дичайшая фанила. И я сегодня, когда увидела новости, увидела эти видео, у меня аж начала... Не то что мурашить у меня аж прям я аж дергаться начала. Я просто уже не вывожу. У меня бывают такие даже состояния уже, поняла? Типа когда я ну я я типа даже не просыпаюсь от взрыва уже. То есть насколько организм уже типа знаешь говорит? На психика уже. Доброй ночи. Да? Не то что прилаштувалась, я всегда вставала под взрывы. Типа у меня такой чуткий сон, но мне уже нервная система говорит. Слип, короче, все. И касательно Одессы, я тебе так скажу, сейчас по всей Украине будет не очень, потому что даже уже, даже уже проигралось то, что я говорила, что будет лететь по Карпатам, по горам. Uh -huh, uh -huh. Но да. это было давно, Карпачка, это было давно относительно месяца три назад. И оно прилетело вот сейчас, то есть уже четко там показывала, я помню по виделке. Короче, вся Украина. Даже не назову никакой город, потому что я когда смотрела, там карта мира падает, а карта мира это прям глобально по Украине, поняла? То есть да. у них шиза началась, осеннее обострение. А да, она и не заканчивалась, я тебе так скажу. А просто обострение. Она, загострилась, да. Ну, всех хибаще. Николая уже был, Одесса уже была. Короче, легче сказать, я не знаю, чего не было, наверное. Так да. да, да. все было, по-моему. Даже уже Карпаты были, уже даже в горы стреляли, уже что можно еще сказать. Да, да, да. За Запоріжжя, що ти можеш сказати стосовно от наступу, стосовно об... Ну, давай так, за обстріли ми вже проговорили. Стосовно наступу, також дуже багато коментарів бачу, питають люди. Там вже є якісь вже наступлення на поборонському направлінні, чи ні? Читали сьогодні в новинах, що навпаки, там дуже класно хаймерсами нищать ворога. Він Байден дозволив ракетами бити по Курщині. Так, да, так. Да. Такая туфта, чесно, така туфта. хоть бы уже не позорился. Вот честно, дед, ну не позорься, уже раздражает, уже прям так раздражает. Я уже просто, уже, не знаю, в рот насрать хочется, честно. Потому что либо ты уже давай нам доступ, чтобы мы уже полностью стреляли по ним, по этим конченым, понимаешь? Там я сегодня смотрел новости, там, блин, на Сумщине мальчику погибли маленький. Восьмилетний девочка, 14-летний. Да дайте уже нам доступ стрелять в эту, извините, Москву. Прям этот Кремль сраный, что он сука под землю ушел уже. Я сегодня, не блядь реально рассмотрелась. Мне так состояние, говорю, не очень после съемок, потому что я пытаюсь отойти, а ну когда не у покоя провожаешь, которого еще и убили, это конечно mm -hmm. то еще развлечение по энергии. Mm -hmm. Вот, я пытаюсь подсобраться и, и сегодня вот такие вот новости. Понятно, почему мне тогда одесса шла, потому что мне реально сегодня эти новости прям что-то аж сильное восприимчиво как-то восприняло все это. Я стараюсь всегда, знаешь, как-то так, ну... Угу. Триматься остро, надо... не разумеется. Такое, да. Не то, что остро трематись, я не могу. Просто стараюсь э... как-то себе, И типа, типа я, не могу, ни, ни, я не могу это близко не принимать. Тоже будет неправда, потому что я водолея эмоциональная очень. Я всегда всех жалею, что? типа, я не могу так... Людей, типа, не люблю, но я очень сильно жалею. Поняла? Их как не крутить, типа. Ненавижу. Я, ну, своих людей я люблю. И мне очень жаль, потому что я понимаю, что, блин, погибают люди, тупо ни за что. Так что ты либо старый пень, давай уже доступ бить полностью, да, или либо... не надо вот этого, знаешь, на полшишечки, как говорится, на курсе. Зачем это? Чтоб что? Короче, Запорожье, наступление. Покажите нам, пожалуйста. Короче, нет сил у меня нового сочетать. Ну но смотри, все равно пятерка мечей. Короче, знаешь что? Тут карта юга опять вот падает. Я просто помню, что когда я смотрела в прошлый раз Запорожье, Запорожскую область, давай так, не Запорожье, до Запорожье еще дойти надо. Угу. А, там показывала, что ноябрь это будут обстрелы лютейшие, но в принципе так и проигралось. А да. декабрь декабрь это будет наступательные какие-то наступления операции и так далее то есть я переживаю все-таки чтобы не было никаких наступлений зимой почему это будем тогда уже ближе к там до зимы но пятерка а... мечей это бои то есть я думаю что в запорожской области могут быть какие-то бои потому что пятерка мечей так просто никогда не падает пятерка мечей часто падает на дергешников когда они по сумщине ходят туда-сюда Uh -huh, uh -huh. Вот. Да, мы на Запорожскую область просили. То есть я так подозреваю, что там все-таки будет что-то. Ну, это опять-таки, это не полномасштабно, так, чтобы захватили. Да, это просто вот, ну, ну будет. Ты промы да, будут да, какие-то? честно говоря, я думаю, что нам просто не говорят, что там есть попытки наступления, просто им по носу дают. Серьезно, uh -huh. вот правда, я так думаю. Я не поменяю свое мнение касательно Запорожской области. Окей, хочу почему Про ДРГшників ти згадала. Хочу запитати тебе стосовно Чернігівської області, тому що ДРГ зайшли на території Чернігівської області. От вчора чи позавчора в новинах бачила. Там наскільки зараз вони можуть далі просунутися. Ну, пустое, ДРГшники пустоє. Прекрасно. Прекрасно. Чудово. Так, знову, звичайно, про актуальну тему сьогодні, про дозвіл бити в глиб, хочу поговорити, тому що і європи, лідери країн Європи також підтримують дозвіл бити Україною по РФ. Наскільки взагалі от зараз може бути це знаєш? В тому плані, що Росія знову буде погрожувати і ядеркою на фоні цих заяв, і можуть навіть застосувати її. Да, уже насрать нам на ядерку должно быть. Потому что ну, они стреляют каждый день, обстреливают города, погибают люди каждый день. Они, они оз оз озверели конкретно уже. И а что нам делать? Терпеть и ждать? Ну так непонятно, сколько это продолжится угу. еще. Давайте так. Угу. Давайте уже влупим по ним. Ну, потому что это тоже, как бы, знаешь, уже не дело. Как ты считаешь, надо бить или нет? С одной стороны, я понимаю, что мы можем усугубить. А с другой стороны, я понимаю, что ну, а что нам делать вообще? Типа сидеть молчать или как вообще? Такая ситуация сейчас может быть, о чем я думала? Они такие, давайте будете бить в Улыб России сейчас, да, ракетами. А потом вам ракеты не дадим. То есть нам там дали три ракеты, образно говоря, мы ими ударили, они такие, потом мы больше не дадим. Все. И что делать потом? А вообще, почему вообще Байден позволил бить? Ракетами, що таке? Ну вже ж було таке, пам'ятаєш влітку? Ні, чесно не пам'ятаю. Було, було, пам'ятаю. Вони теж вони спочатку такі: типу, ми даємо дозвіл, потім ми забираємо дозвіл. Да, пишут нам, ну, что чтобы это и ну, то. ну опять-таки, понимаешь, да, позволил, вот тут правосудие. Но опять-таки, мнимое правосудие, семерка кубков, правосудие. То есть я понимаю, почему здесь падает семерка кубков. Типа это какая-то просто иллюзия сделать правосудие, создать ее. Потому что правосудие, это если бы мы тянули по ним ядеркой сейчас. У -у -у -у. Вот, да. Просто чтобы Россия вот так вот взяла, вот, как она появилась, так вот под землю ушла нахер. Просто это правосудие. А вот это, это просто какое-то показательное выступление, карта иллюзий. Ну, типа, типа, позволили там, пусть там, побалуются, да, карта шута. Это, ну, это, карта шута еще падает с, с, иллюзиями рядом. Они тупо издеваются над нами. Так а для чего тогда они сделали такую заяву? Потому что нужно показать миру, как бы, что Америка ж не пальцем делана, что вроде как бы заступается и позволяет, и помогает, и так далее. Все. Все просто... для этого. Веер, да? Паль, пальцы веером, типа, пустой. Типа того. Карта Шута и Семерка Кубков. Но ну, я таких карт еще не видел сочетания. Просто жесть какая-то. Ну, типа, это прям жесть, реально. что, поможет нам, если мы будем бить по Куршине ракетами? Нет, Пятерка Пентакли сразу падает. А получится так случайно, что ракета куда-то перелетит немножко дальше, чем Курщина туда? Я думаю, що такое буде. Карта суба, карта маголь. Буде такое ж то Маш, а давай виглянемо, що має статися, що Переф оголосила про свою капітуляцію. Ах, мрії, мрії. Добре, давай подумаем, потом испытаем. Ну, у них должно закончиться оружие, Пятерка Пентакли, Туз Пентакли, да. Они должны mm -hmm. обнищать до нуля просто, просто чтобы страна просто голода. Ну, пятерка Пентакли, карта бедности. Mm -hmm. Не было, аж ресурса, давай так скажем, да. И. Mm -hmm. Ну, как ни крути, все равно видишь, показывают по картам, что типа пошкубка вот, дьявол, десятка мечей, то есть нужно э, показать им силу, прям, прям показать силу конкретно, десятка мечей и дьявол, это прям хлопнуть по ним, хорошенечко, или кого-то прибыть. Ну да, или типа, чтобы этого козла убрать. Вот этого главного, который у них. Его смерть. Если мы реально, ну, хотя опять-таки у нас нет столько ракет стрелять по ним. Ну карты Но видишь показывают, это. карты показывают все равно ответку. Типа должна быть ответка для того, чтобы они там о чем-то задумались. Но это только там в там Библии, да, у христиане говорят, чтобы ударили по одной щеке, поставь вторую щеку. Вот у меня это нет. вообще ужас какой-то. Так нельзя делать. Если тебя бьют по щеке, то дай, блин, с носаря просто голову, не знаю, об землю разбей, понимаешь? Нельзя, надо сдачи всегда давать. Из-за того, что, блин, из-за того, что Америка нас в такие рамки ввела, что мы сдачи нормально дать не могли все время, они вот, вот допускают то, что допускают сейчас. Понимаешь? То есть нужно, карты говорят, что нужно показать свою силу. Десятка мечей и дьявол. Ну, десятка мечей и дьявол. Ну, карты говорят, убейте вы их уже, наконец-то, всех. А ну, дав давненько уже, знаешь, якось... Вот намагает. эфир у нас такой негативный, негативный эфир получается какой-то. Маш, ну такой день сегодня важкий, такие новости, ты же бачишь, что происходит. Ну, карты, можем... карты например, текстом говорят, что по ним. Или чувак этот умрет, типа, или по ним, или пускай они уже там, не знаю, ресурс полностью потеряются. Все, ну вот, вот такой ответ тут. Ну, от слухай, стосовно вбивства, а може бути таке, що його зараз взагалі завалять там, до кінця 24 року. Марій Боже. Ну, поки не бачу цього. Надію, що так і буде, але поки не віжу, чесно. Якщо тисниться, я уверена. О, Чекаємо на віші сни. Я чекаю вже давно на сон про перемоги, вже